Алин, как тебе наша новая математичка? Я вообще в шоке. Такая молодая и в школу пришла работать. Явно саморазвитием не занималась. Вот и работает за копеечную зарплату. Митяю к доске. Напиши мне тригонометрические формулы. Но ведь мы еще не проходили эту тему. А ты что, у нас саморазвитием не занимаешься? Хочешь, как я, учительницей стать? Алин, я просто в шоке. Она такая злая. По-любому мужика давно не было. Вот на детях и отыгрывается. Не знаю. Почему у меня за контрольную двойка? Я же больше половины правильно решила. А это у меня вчера мужика не было. Вот я на детях и отыгрываюсь. Она окончательно из ума выжила. Настя, можно тебя на минутку? Договори, тут только мы с Алиной. У нас нет друг от друга секрета. Прости, я хочу поговорить с Настей наедине. Ну ладно, пошли. Настя, хватит жаловаться Алине на новую математичку. Ты считаешь, что Алина стучит на меня? Мы с 5 класса дружим и всегда обсуждаем учителей. Может быть, с другими учителями так и было. Но наша новая математичка ее родная сестра.